Хорошего улова, ребята, с вами я, Денчик м и сегодня я буду прозвать её КОВОХИ, в кавычках. А, чё ж, надо срисовывать, ну и чё. А, чё тут вот. На какие карты? Да это на Талант Рифу. Чё? Ну, давай это на Талант Рифу такие странные. Эээ... кавычки какие-то. Вот она призывает, какие кавычки. Короче, призыв простой, много мяса, мало теста. Так, давайте, треба, по началу. Оставлю цей. Затем требую его обставить отремяшим. А Потому <плес> что в мене, блин, плоская фигура Свинтус. Свинтус, Свинтус придёт. Может, это снято Свинтус? Типа... Что-то типа сериала Свинтус, мини фильма на 30 минут. Самое долгое видео. написать его номер. Просто дивиться, я не знаю, что сказать. Ось его номер, и теперь в Леста ждать. Ждать какого-то краше сервера, это еще что нибудь может превратиться в игрока. Я знаю, что он краше, краше, краша... сервер. Это прям такой. стал черным. Кавочки. Все жидкости становятся черными. но и вот эта часть черная, они прям становятся полностью черными. так вот намного легче работать, Просто наверх поднимаемся. Я что на светлый. На светлый карьер. И ось так вот. Забросу, все, я забросил собачку. Ну, вот, по то типа, на камере не показан нагрудник. Но а нагрудник на более близком расстоянии, чем эта на штука. Не знаю, или это мне что показалось, или вот это тут якость лицо появилось на этой шине. Знаю, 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 знаю. знаю. что-то происходит уже происходит я не думаю что ты сейчас шесть типа какие-то кавычки что-то такое вообще что-то кавычки кавычки зарабатывать здесь кавычки чем показать еще их на истории ты можешь уже другие бифы какие блин случайно на блин они были, правды посреди призыва какого-то там мифа я не помню это я то миф я кого-то мы призывали он был рабочий После этого другие, более-менее рабочие мифы, тоже уже приставаю работать рабочим. Ой, мы там занимались призыв о То есть раньше у нас на работал. То есть, когда мы был в кабашке строк человек, я муха и шаду, то ди -ви. там реально что сейчас бачил. такое странное, реально странное. что у нас реально буддаражит там вот моха очень часто бачит в какие-то части немного тепфин не там шадот тепфин воды там еще что-то такое там вообще еще что-то ли один раз побачил в пол месяца кстати еще одна такая штука мы призывали два мифа вот эту панду и палочника палочник какой-то реально призвался а панда не палочник там какой-то реально призвался хоть мы его и призывали не в час коли требовать его призывать и вообще на туди. вот именно он нам показал что он призвался а панда

Понимаете, а после призыва я, как будто именно после призыва стал такой черноватый. И что, может сейчас получится, вот так вот типа поставили. Ай, и хопа! И ничего. Хопа. Сейчас, ребят, типичные кликбайтеры что будет, если призвать в якийсь там мир, И прыгнуть отсюда? сюда, давай, давайте, давайте проверим. Так, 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 Реклама. Ой, здесь... больше ничего такого. Типа, а что? А что тут бачит это? А за страх? Может, мне нужно по карте ходить, а не под картою. Не знаю, не знаю. Может, из-за того, что я на офлайн сервере <плес> Много вопросов, но очень мало ответов. Если вы что-то побачили, напишите в комментариях, потому что я ничего не бачу. Я просто хожу и зафиксирую. Зафиксирую. Что, посмотрим, может, что-нибудь появится, когда я ребят ключу. Не Надо так и Тут, же, тут уже темно.

он знал, но сам себе Что это такое? А достоев? Да достоев? Да Чебуровка. пора? Ну, сейчас сказать я не думаю, что с этим есть проблемы. Но ее надо было взять, плюс придется. Есть... Да. Замрикал с первыми игроками, я именно идею, чтобы здесь снятый ролик беру от того ютуба. А, я прикол, сейчас заспал на мою когось. Фуги-вуги. Это, кстати, знаете, в чем минус может кидать? Ведь мой скин, там где шлеп вообще такой цветовец, что происходит. И сейчас всем будет шапку я не хочу менять его, но мне больше нравится. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm.

Да пройшло пройшла майже багато хвилин. Бачу, я Бачу, неща, Иди, що ще бачив, я сейчас що И Бачу, ще забрать. Пощади ничего побачить. Вс еден. Дик чрбов, був і звук. Что за звук тики еще был? Наверное, это вот так чуть-чуть по камере. вас подымаемся. А, потом я закончу запись. Ну, як подивимся, вы подивитесь. Вот так вот. Я и сам дивлюсь, но я ничего не бачу. Соберим. Не, ну чё, когда... ну, можно заканчивать ролик. Можно делать здесь летсплей по мифу. Это прикольный. Летсплей по мифу. круто, придумал, вот так вот снимать вид миф и какие с Википедии шесть каналов за Супер Тейлс. еще я, блин, мифы выпускаю, раз в непонятно понятно сколько. Ну, можно попробовать его, да, можно, можно. Можно, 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 а можно. все можно. А не все можно попробовать. В общем, я как из рук и тут живу с Не показалось, либо звук Жукзуна. Ну, в принципе, уже не можно. А может, я с вами прощаюсь. А так, на фоне этого призыва. И Всем до по С вами был ФИЯК! Денчик 0,9. Почему без нижнего подчеркивания и решеточек того же хэштега? Я не знаю. Но если до побочения.